Так, дамы и господа, представляю вам юнит Train, топ, газовый хитер, естественно, фреоновый охладитель. Бился я с ним очень долго, по большей части безуспешно. Не мог никак его запустить, никак не мог его сдвинуть с места, не знал, что за херня. Вот, по итогу поменял и инверторный мотор, и вот этот контрол-борд. Нифига не помогло, и вроде как все нормально, вроде как все горит хорошо. Но единственное, что я не учел, то что здесь интегрировано в систему, короче, в контрол-борд интегрирован еще вот такой RKF для контроля фаз, без которого работать все нормально не будет. Я, честно говоря, ни разу не видел, чтобы они ломались. Но вот это был тот самый раз, когда она сломалась. И меня насторожило единственное что вот здесь вот, в этом окошке не горел зеленый свет. Но при этом не горел и красный. Не горел вообще никакой. То есть я, как обычно, проверял, что фазы все приходят, компрессора все стартуют нормально, значит фазы все ровно. Ну и порядок фаз был не сбитый по итогу-то. Но просто вот эта вот шляпа, вот эта вот херня за, не помню, там $50-60, она сломала и не давала стартовать всему юниту. Ни на охлаждение, ни на нагрев. Вот такая вот беда. Но благо мы его победили. Все работает нормально. Набрался я опыта на самом деле по работе с инверторными двигателями. То есть сначала вроде как хотелось послать все это нахер, но потом я прикинул, что такие юниты наверняка будут попадаться еще и не раз. Ну вот так. Вот тот юнит. Вот у того юнита такая же проблема, но я там переделал все, ну как бы на более простую схему, без инвертора. То есть, по сути дела, отсек всю автоматику. Но теперь надо будет, я думаю, поговорить с ними, с клиентами и вернуть все, как говорится, взад. Поставить вот такую новую коробочку и запустить им хит. Это вот юнит для большого зала. Для большого кинозала они тоже страдают, прохладненько. Ну, как что-то надо будет там придумать тоже. Но очень я рад, что запустил всю эту схему. Все работает. Все чудо-модно. Ну, вот такой вот опыт. Так что РКФ, которая интегрирована в контрол-борд, вполне может компостировать мозги так, что ты и не заметишь. Как она интегрирована, вот тут вот видно, что вот эти вот раз, два, три провода, они подключены в контрол-борд, вот в этот шлейф. И они дают определенные сигналы. Но тут видно, что там Y и C от 18 до 30 они дают сигнал, вольт. А Y out, не знаю. Короче, но они должны давать сигнал определенный, что все работает нормально, что все фазы ровные. Только тогда это все будет работать. Без этого сигнала работать ни хера не будет. Вот такие дела, ребята и девчата.